По структурной реформы в наших силовых структурах и основная, конечно, проблема реформирования – это проблема кадров и проблема смыслов. Вернее так, наоборот, смыслов и кадров. К сожалению, за многие годы существования, я бы не сказал, независимого автономного государства Украина, которое претендовало на независимость все это время, Самостоятельные силовые структуры, независимые силовые структуры в Украине не сложились. К сожалению, даже те традиции, те практики, которые были в силовых структурах, сложились за советское время, советская школа. За 23 года, за 24 года утрачено уже безвозвратно. И мы не можем уже расстроить нашу современную армию, советское общество и спецслужбы на этой базе. Эта база отсутствует, к сожалению. Основная проблема реформирования заключается в том, что, к сожалению, вот этими смыслами, которые давно не отвечают текущим реальностям, ну, к сожалению, они по-прежнему на вооружении нашей политического руководства, нашей политической элиты. Несколько примеров хочу привести. Вот основа управления армией, армией жесткой иерархической структурой, это является система командования. Система командования у нас на словах, а очень похожа вернее, один в один, это аналоги э, того, что мы видим и слышим на Западе. У нас тоже есть оперативные командования, например, э, вот, то есть названия есть. Ну, вот, но, к сожалению, если во всех э, силах НАТО действует одно оперативное командование на несколько, скажем, э, ударных группировок для сотен тысяч бойцов, тысяч боевых самолетов и танков. В Украине на нашу более чем скромную армию создано уже четыре оперативных командования. О чем это говорит? О том, что э, руководство не понимает э, военное, к сожалению, сам смысл и значение слова оперативное командование. То есть командование для того, чтобы проводить определенные операции. Вот, то есть на определенном оперативном направлении. Если ранее по военной доктрине Украины таких военных оперативных направлений было два, и было создано два оперативных командования Севера-Юг, что на самом деле критиковалось уже ранее западными экспертами, потому что ну, для того, чтобы действовать одновременно на двух оперативных направлениях, то есть на двух театрах военных действий, необходимо иметь несколько больший ресурсный потенциал, человеческий потенциал, и в конце концов необходимо иметь угрозы, которые бы заставляли Украину действовать сразу на двух различных оперативных направлениях. К сожалению, сейчас это доведено до абсурда, создано четыре оперативных командования во время войны, увеличено, по сути, в два раза количество управленческого персонала, обслуживающего персонала, но не увеличено количество войск, которыми эти оперативные командования должны руководить. И самое главное, у нас нет четырех театров военных действий. Вот. Поэтому это как раз один из таких примеров такого культа Карго. Вот. Забыто все наработки, которые у нас были с НАТО по, этому, по этой теме. То есть на самом деле еще даже при Януковиче Рассматривался вариант абсолютно правильный сокращение обоих оперативных командований до одного. Потому что, по сути, есть один театр военных действий, должен быть один штаб, который управляет всеми боевыми силами приданными. И есть, скажем, Тыловые командования, тыловые структуры есть генштаб, командование сухопутных войск, которые вполне прекрасно управляют всем тем, что в оперативное командование не вошло. Но, к сожалению, все это забыто. И вместо того, чтобы оптимизировать структуру, а был план у нас до 2013 года создать единое оперативное командование, вместо этого мы создали еще два новых. Вот